Привет, друзья! С вами снова Валерия и Лиза! сегодня мы снимаем на самом настоящем футбольном стадионе. Так, и какую же мы книгу для вас выбрали? Книгу мы выбрали Николай Храпов «Принцесса Ах». Мы решили представить вам серию волгоградских писателей, наверное, не сильно распространенных, но не менее интересных. Поэтому предлагаем вам послушать сказочную повесть, часть сказочной повести, потому что, как вы видите, книга довольно весомая, поэтому прочитаем вам, как обычно, небольшой отрывок из начала. Первая история. Лесная царевна и колдун. Жила в лесном королевстве маленькая принцесса по имени Аннушка. Ах, и непослушная она была. Гуляя по утрам в королевском саду, она часто убегала от девушек-служанок и тайно уходила в лес. Ах, как здесь хорошо! Не то что в саду, где все уложено и подстрижено. Какие пахучие цветочки на лесных полянках, как таинственно под сенью вековых деревьев, как вольно щебечут птицы на ветках, а как забавны зверушки, мелькающие среди деревьев. Ах, как интересно было жить здесь, а не в королевском дворце, где лишней пылинки не найдешь, не то что вольного лесного зверька. Набегавшись и проголодавшись, она возвращалась к обеду. Что тут начиналось? Служанки с испуганными лицами окружали ее, как на сетке. Их можно было понять. С одной стороны, они измучились от ее шалости, с другой боялись пожаловаться матери королеве, иначе им попало бы за то, что упустили принцессу. «Госпожа, где вы были? Мы уже не знали, что и думать». «Ах, какие вы глупые, непонятливые! Неужели вы не понимаете, как скучно гулять в королевском саду?» — отвечала принцесса. «Ах, ах, ах!» — причитали служанки. «Ах, не трещите, как сороки! Лучше проводите во дворец и вымойте мне руки!» «Ах, как я проголодалась!» — приказывала маленькая принцесса и важно надувала румяные щечки. И как не важничать, если ей было известно то, о чем во дворце никто не знал. Как-то, гуляя в саду, она обратила внимание на кирпич, выступавший из крепостной стены. Любопытная принцесса надавила на него. Кирпич сдвинулся с места. Тогда она надавила на него изо всех сил. Заскрипели ржавые петли, и в стене открылся узкий проем. Кирпич оказался не простым, а с секретом. Это был рычаг, нажав на который можно было открыть тайный ход, проложенный в основании крепостной стены. Стены вокруг дворца были возведены очень давно. Несколько раз перестраивались, и нынешние обитатели цитадели об этом ходе не знали. «Ах, как любопытно!» — воскликнула принцесса, любившая все тайное, и протиснулась в щель. Тайный ход вывел ее во вражек, заросший густым кустарником. В этом месте лесные деревья почти вплотную подступали к крепостной стене. Так маленькая принцесса познакомилась с лесом. Однажды, когда она опять убежала от служанок, на лесной поляне перед ней упала куропатка. «Ах!» — воскликнула принцесса, схватила сухую ветку и замахнулась на коршуна, чья тень уже накрывала куропатку. Коршун злобно закликотал и взмыл в небо. Маленькая принцесса нагнулась, взяла куропатку в руки и понесла вглубь леса, где густые кроны деревьев закрывали небо, а в низине бежал ручей. «Ах ты, бедненькая, еще чуть-чуть и угодила бы в лапы этого противного коршуна. Ах, как славно, что я оказалась рядом. Посиди, отдохни здесь, он тебя не найдет. А в следующий раз будь осторожней», — сказала принцесса и опустила куропатку на землю. Едва птичка коснулась лапками земли, как вдруг выросла и превратилась в красивую молодую женщину. «Ах!» — воскликнула принцесса. «Кто ты?» «Я лесная царевна, и этот лес — мои владенья». «Лесная царевна?» — недоверчиво переспросила маленькая принцесса.
Если это действительно так, то почему ты не могла отогнать коршуна? Это не простой коршун, это старый колдун, властелин западных болот. Между мной и ним уже много веков идут сражения. Он хочет заболотить мои владения, лишить меня власти над лесом, а я сажаю по краям болот молодые деревца, кустарники, цветы, чтобы уничтожить его дурно пахнущие гадкие топи. Вот за этим делом он меня и застал. Я превратилась в серую куропатку, чтобы ускользнуть, но он меня заметил, обернулся коршуном и кинулся в погоню. Колдун о ветке испугался. Он не ветки испугался, а золотой короны на твоей голове. Подумал, что ты тоже волшебница, вот и улетел. Спасибо тебе, девочка, что помогла мне. Ах, я принцесса, а не девочка, гордо сказала маленькая принцесса и топнула ножкой, обутую в расшитую золотыми нитями туфельку. Еле заметная улыбка пробежала по лицу лесной царевны. «Извините, госпожа принцесса, я не хотела вас обидеть. Я благодарю за помощь благородную принцессу и хочу вознаградить вас. Просите все, что пожелаете». «Ах!» — воскликнула маленькая принцесса и запрыгала от радости на одной ножке. «Ах, неужели я могу попросить все, что хочу?» «Да, все, все, все». Лесная царевна утвердительно кивнула головой. «Ах, если бы вы знали, как скучно жить в королевском дворце под присмотром маменьки и служанок. Только и слышишь, это нельзя, а вот это вообще не подобает делать принцессе. Ах, как я мечтаю стать вольной». Она хотела сказать птичкой, но вовремя вспомнила про старого коршуна и поправилась. Рыбкой и без присмотра плескаться, ну хотя бы вот в этом ручье. Только я хочу, чтобы все рыбы в ручье понимали, что я не простая рыбка, а принцесса. «Хорошо, будь по-твоему», — сказала лесная царевна и хотела взмахнуть рукой, но не сделала этого. «Чуть не забыла тебя предупредить. Запомни волшебное слово. Ах, если ты захочешь принять прежний облик, скажи это слово. Запомнила?» Лесная царевна взмахнула рукой, и маленькая принцесса превратилась в золотую рыбку с короной на голове. Она подплыла к отполированной бронзовой пуговице, невесть как попавшей на дно лесного ручья, и посмотрела в нее, как в зеркало. Вид красивой золотой рыбки с золотой короной порадовал принцессу. Тут ее увидел маленький пескарь. Увидел и от восхищения раскрыл рот. Золотой рыбке и это понравилось. Она махнула хвостиком и хотела плыть дальше, но пескарь вдруг испуганно метнулся в сторону. Золотая рыбка только и успела сказать «Ах!» и превратилась в девочку, по колени стоящую в студеной воде. «Ах, какая холодная водица!» — воскликнула принцесса. И только сейчас увидела в прозрачной воде щуку с распахнутой пастью, выпученными глазами, которая не могла понять, куда же подевалась ее добыча, золотая рыбка. Щука недовольно шевельнула хвостом и уплыла в тень под корягу, караулить какого-нибудь зазевавшегося пескарика. «Ах, какая противная! Хотела меня проглотить!» Маленькая принцесса так ударила по воде ножкой, что брызги долетели до коряги. «Милая царевна, где ты?» «Я здесь, принцесса». Лесная царевна вышла из-за дерева. «Милая царевна, я не хочу быть рыбкой. Лучше преврати меня...» Принцесса задумалась, выбирая, кем быть интересным, но не опасным. «Преврати меня в белку». Принцессе так понравилась ее придумка, что она запрыгала и захлопала в ладоши. С веточки на веточку и есть орешки. «Хорошо, ты станешь белочкой. Только не забывай о волшебном слове «ах». Лесная царевна взмахнула рукой, и золотисто-рыжая белочка, увенчанная миниатюрной короной, вскочила на ветку рядом стоящей ольхи. Затем распушила хвост и весело запрыгала с ветки на ветку, с дерева на дерево, вглубь леса. Нет, она не просто прыгала, она буквально перелетала с одного места на другое. Ощущение полета было трудно с чем-то сравнить, разве что с катанием на качелях или спуском со снежной горки. Когда-то от страха, то от восторга замирает сердце. А пушистый хвост был просто чудом. Раньше принцесса и не подозревала, что хвост для белки не просто украшение. Без него было бы невозможно совершать длинные прыжки.
Он как особый парашютик, позволял скользить по воздуху и даже рулить в полете. Лесные заросли, созерцаемые глазами путешествующей белки, превратились в волшебное царство, заполненное незнакомыми для человека запахами и шорохами. Вот она увидела аппетитную шишку на нижней ветке ели, и ей захотелось полакомиться ее семенами. Она удачно приземлилась на ветку рядом с шишкой, но ворона, сидевшая на соседнем дереве, так оглушительно каркнула, что волшебное слово «ах» само вырвало из беличьих губ. Вместо белочки появилась девочка, ветка не удержала ее, опустилась. Принцесса скатилась на землю, став на четвереньки, и столкнулась нос к носу с лисой. Лиса, увидев вместо неосторожной белочки, пусть маленького, но человека, испуганно тявкнула и метнулась в орешник. «Ах!» — сказала принцесса, — «она чуть не съела меня. Лесная царевна, где ты?» «Я здесь, принцесса», — ответил ей знакомый голос. Лесная царевна вышла из-за дерева, с которого каркнула спасшая ее ворона. «Милая царевна, я хотела бы поблагодарить вас за гостеприимство. Вы были очень добры ко мне. Я больше не хочу ни в кого превращаться. Помогите мне вернуться домой в королевский дворец». «Хорошо, принцесса, будь по-твоему, но прежде выслушай мой совет. Придет время, и ты станешь королевой. Тебе придется управлять королевством, множеством своих подданных. Но хорошо управлять другими может только тот, кто может управлять собой, кто может сам усмирять свои капризы. Иначе в королевстве будет не ах, так себе, если не хуже. И если тебе захочется прогуляться по лесу, лучше будет предупредить об этом свою маму-королеву и сказать ей, что будешь гулять вместе со мной. Затем на краю леса прокричи 3 раза волшебное слово «ах», и я явлюсь к тебе. А разве моя маменька знает о вас?» Лесная царевна улыбнулась. «Твоя мама тоже была когда-то маленькой принцессой и тоже любила гулять в лесу. А теперь беги по этой тропинке, она выведет тебя прямо ко дворцу». Лесная царевна исчезла, а вместо нее с земли на ветку взлетела птичка-синичка. Маленькая принцесса сделала реверанс перед синичкой, затем подняла подол своего длинного белого платья с кружевами и побежала по тропинке домой. Ах, как это я сама не догадалась, что моя маменька тоже была маленькой принцессой. Ах, как интересно. Прочитаем 2 главу. Да? С раннего утра в королевском дворце царил переполох. Служанки и придворные дамы фрейлины, выполняя поручения, бегали по коридорам, подняв подолы длинных платьев. Принцесса, проснувшись от шума, несколько раз дернула за шелковый шнурок звонка, вызывая служанок, но к ней никто не явился. Тогда она сама надела платье, обула расшитые золотом туфельки, поглядела на себя в зеркало, гребешком поправила волосы и выскочила из своей комнаты. Ей не терпелось узнать, что происходит во дворце, отчего такой шум. Но все, к кому она обращалась, не отвечая, пробегали мимо с озабоченными лицами. Наконец, изловчившись, она поймала за рукав молоденькую служанку. «Ах, объясните мне, что случилось, почему во дворце такая суматоха?» «У нашей королевы родился сынок», — с мечтательным выражением лица произнесла служанка. «Сынок? Ах, у моей мамы родился ребеночек, а я об этом не знаю. Ах, мне, принцессе, не удосужились доложить». Принцесса знала, что у нее вот-вот должен был появиться братик или сестричка. И когда наконец это произошло, выяснилось, что все во дворце уже знают об этом, все кроме нее. Ах, какая досада! Принцесса недовольно надула губки. Мечтательное выражение мигом слетело с лица служанки. Она узнала принцессу. Ее глаза испуганно расширились, и она низко поклонилась. «Госпожа принцесса, простите меня за непочтительность. В этой суете я не признала вас». «Ах!» – небрежно махнула рукой принцесса. «Я не об этом. Ты говоришь, что у моей мамы, у королевы, поправилась принцесса, родился ребеночек». «Да, госпожа, у вашей маменьки королевы родился сынок, принц, ваш братец». «Ах!» – воскликнула принцесса, подняла подол своего платья и побежала по коридору.
потом по лестнице к покоям королевы, обгоняя служанок и фрейлин. Стоявшие у дверей спальни служанки одурели от шума и женского гомона, но принцессу узнали сразу и пропустили внутрь. От множества горевших свечей в спальне королевы было очень светло. На спальном ложе под шелковым балдахином, опираясь на гору пуховых подушек, сидела королева-мать и что-то держала в руках. Что именно она держала, принцессе не было видно. Вокруг ложа толпилось множество фрейлин. Принцесса протиснулась между ними и стала возле постели. У матери в руках был завернутый в пеленки младенец. Чья-то рука погладила принцессу по голове. Она оглянулась. Рядом с ней, ласково улыбаясь, стоял отец, которого она не заметила в толпе. «Вот так-то, доченька, теперь у тебя есть братик Эдуард. Будет с кем играть». «Дорогая», — обратился король к жене, — «покажи нам сыночка». Королева улыбнулась и повернула младенца лицом к ним. Младенец скривил личико, словно ему в рот попало что-то кислое, и зачмокал губами. Королева-мать притулила маленького принца к своей груди. «Я буду его кормить». Отец взял принцессу за руку. «Пойдем, доченька, не будем мешать маме». Принцесса вернулась в свою комнату и села у окна. «Странно, еще вчера я была одна у отца и матери, а сегодня у меня появился братик. Какой же он маленький, забавный. Теперь я старшая королевская дочь и должна заботиться о нем. Он наследник престола. А еще я буду любить его». «Ах, я буду любить его очень-очень», — решила она. Прошло 3 года. Принц подрос и бегал по дворцу, не зная устали. Он был очень любознательный, всем интересовался. Его можно было увидеть то в кузнице, то на конюшне, но чаще всего в королевском саду. Ему нравилось наблюдать, как садовник ухаживает за садом. Сажает цветы, кусты сирени, подрезает ветки на деревьях. А еще он очень любил играть с сестрой. Принцесса последним обстоятельством была крайне довольна. Ей тоже нравилось проводить время со своим младшим братом. Однако теперь она не была так вольна, как прежде. Каждое утро с ней занимались придворные наставники, обучая грамоте и разным наукам. Но как только занятия заканчивались, она, забыв о своих куклах, бежала к братику и играла с ним. Однажды принцесса не удержалась и похвасталась, показала ему тайный ход в крепостной стене и через несколько дней сильно пожалела об этом. В то злополучное утро ее занятия были прерваны из-за сильного шума. Королевский дворец гудел, как встревоженный улей. Служанки бегали по коридорам, осматривая помещения. Стражники прочесывали сад, заглядывая под каждый куст. В довершение к этому затрубил сигнальный рог. Из-за ворота выехала группа конных воинов. У принцессы сжалось сердце в недобром предчувствии. Она выбежала во двор. «Что происходит?» — обратилась она к стражнику у входа. «Принц исчез. Его нигде не могут найти». Догадка мелькнула в голове принцессы. Она помчалась к тайному ходу, выскочила в лес и, как было условлено, трижды прикричала слово «Ах!». «Милая царевна, приди, мне очень нужна твоя помощь». Серая куропатка приземлилась у ее ног и превратилась в лесную царевну. «Что случилось, принцесса?» Принцесса зарыдала и сквозь рыдания начала рассказывать. «Пропал мой братик, маленький принц. Ах, как я виновата! Что я наделала? Я похвасталась и показала ему, как пользоваться тайным ходом. А он ведь еще маленький, погнался в лес за каким-нибудь мотыльком и заблудился. Он не понимает, что лес — это не королевский сад, что там на каждом шагу его могут поджидать опасности. Милая царевна, я очень боюсь, как бы ему не встретились волки». Принцесса зарыдала еще сильнее. «Не пугайся раньше времени. Прежде надо узнать, где он сейчас находится», — сказала лесная царевна и громко запела по птичьи. На ее зов явилась сорока, выслушала царевну и, треща на весь лес, улетела. Прошло несколько долгих минут. Сорока вернулась и, торопясь, начала рассказывать собранные по лесу новости. Царевна выслушала сорочью трескотню и повернулась к принцессе. «Не плачь, твой брат жив и здоров. Птицы видели, как он, играя, добрался до ближайшего болотца. Там его и приметил летавший над болотами старый колдун. Он обернулся огромным аистом, схватил принца и унес его в свой дом. Среди непроходимых топий
На небольшом островке стоит тот дом. В нем нет окон, а единственная дверь заколдована и открывается только перед своим хозяином. Никто, кроме него, не может проникнуть за дверь, ни зверь, ни человек. Колдовские заклятия сторожат лучше любых запоров и злых псов. «Зачем колдуну понадобился мой маленький братик? Что он собирается с ним делать?» – вскричала принцесса. «Думаю, ничего дурного колдун ему не сделает. Если бы он хотел погубить принца, то заманил бы в трясину, да там бы и бросил. Но колдун этого не сделал, а унес его в свой дом. Значит, он нужен ему живым». Слезы снова потекли из глаз принцессы. «Милая царевна, подскажи, как выручить принца?» Царевна задумалась. «Пробраться в дом колдуна я не могу. Какое бы обличье я ни приняла, он меня сразу учует. У него нюх лучше, чем у собаки. Помочь принцу сможешь только ты. Но хочу предупредить тебя. Предстоит очень трудное и рискованное путешествие». Принцесса схватила лесную царевну за руку. «Я согласна на все, только бы вернуть брата домой. Тогда слушай меня внимательно. Попасть в дом колдуна можно только по воздуху. Я превращу тебя в божью коровку. Над болотами летает множество разных мошек и жучков, так что на тебя никто не обратит внимания. У божьих коровок очень красивый наряд. Спинка красная, мелкий черный горошек. Такая окраска спины у жуков. Красное с черным – знак для птиц. Клевать не надо, невкусно. Так что птицы тебя не тронут, и ты без особых хлопот перелетишь болото. Лети на заходящее солнце, и крылья сами тебя донесут до островка. Я тебе уже говорила, двери колдун запирает своим заклятием. Открыть их нельзя, но пробраться в щель между дверью и косяком колдовское заклятие божьей коровки не помешает. Заберешься в дом, веди себя тихо, забейся в какую-нибудь щель, чтобы колдун тебя не учуял, и жди до утра. Он каждое утро улетает на болото. Вот тогда-то ты скажешь волшебное слово «ах», как примешь человеческий облик. Бери брата и беги со всех ног к лесу. Но будь осторожна, прыгай с кочки на кочку, не промахнись. Болото не прощают ошибок, того и гляди, затянут в свою трясину. Я дам тебе в помощь вот это. Лесная царевна протянула принцессе соломинку, перо серой куропатки и светлячка. Вокруг дома колдуна непроходимая топь. Кинь в нее соломинку. Она тебе поможет через нее перебраться. Но главные трудности впереди. Ваше бегство будет замечено. Болотные соглядатаи донесут колдуну. Когда он будет вас настигать, подбрось в небо перо. С неба на болото упадет туман и скроет вас от глаз колдуна. А чтобы в тумане не потерять дорогу, выпусти на волю светлячка. Он зажжет свой фонарик и полетит к берегу. Беги за ним. Я буду ждать тебя на опушке леса. Ты все запомнила? Да, милая царевна, тогда лети. Лесная царевна взмахнула рукой, и божья коровка полетела в сторону болота вызволять брата. Она успела долететь до дома колдуна засветло, протиснулась в дверную щель и ощутила внутри. Колдун был дома. Очутилась внутри. Божья коровка, принцесса, посмотрела на него и удивилась. Она представляла его себе старым горбуном со злыми глазами. Он оказался совсем другим, высоким, худым. Его волосы были седы, но лицо с темными пронзительными глазами и тонким длинным носом было не старым. А ведь он прожил на болотах не 100 лет. Колдун сидел за столом. Принц находился рядом. В доме было светло от ярко горевшей лучины. Так сильно светить лучина не может, не иначе, как колдовство, подумала божья коровка принцесса и залезла в щель под потолком. Как-то в пути их застала непогода, и принцесса вместе с матерью королевы и служанками заночевала в крестьянском доме. В этом доме принцесса и увидела впервые крестьянскую лучину, зажженную узкую длинную щепку от сухого полена. Она еле мерцала, отбрасывая на стены огромные тени от находившихся в доме людей. Здесь же лучина светила ярче большой восковой свечи. Колдун раскрыл лежавшую перед ним большую книгу. Божья коровка заглянула в нее. На широких листах не было букв, зато к ним были прикреплены бабочки. «Это моя коллекция», — сказал колдун принцу. «Тебе нравится?»
красивые бабочки. Принц хотел потрогать их пальцем, но постеснялся. Я расставил паучьи сети ловушки по всему болоту. Если в них попадают бабочки, каких у меня нет, я их забираю и приношу домой. Сегодня у меня есть пополнение для моей коллекции. Колдун вынул из кармана деревянную коробочку и немного приоткрыл крышку. Затем своими тонкими пальцами залез внутрь и достал бабочку с ярким рисунком на крыльях. Она была живой и трепетала крыльями. Колдун положил ее на незанятую страницу и пришпилил тонкой иглой. «Ой!» — воскликнул принц. «Ей же больно!» Колдун расхохотался. «Пожалел? Забудь о жалости и прочих нежностях. Правитель должен быть суров и непреклонен. Запомни, если ты не научишься давить других, раздавят тебя». «Ах, какой противный! Каким пакостям малыша учит!» Хотела воскликнуть божья коровка принцесса, но вовремя спохватилась. Если бы она произнесла вслух слово «ах», то превратилась бы в девочку и свалилась с потолка, прямо на колдуна. Божья коровка залезла поглубже в щель и затаилась, а колдун тем временем продолжал. «Я научу тебя колдовать, и когда ты вырастешь, мы будем вместе властвовать над болотами. Если бы ты знал, сколько богатств скрыто на их дне, сколько богатых путешественников с туго набитыми золотом кошельками и купцов с товарами я заманил в трясину. Теперь эти богатства твои. Завтра мой слуга, болотный, поднимет их со дна и покажет тебя». «Я не хочу видеть болотного. Ты его не бойся, он только на вид страшен. Прежде чем стать моим слугой, он был просто корягой, лежавший на дне болота. Я вселил в него жизнь, дал подобие человеческого облика. С тех пор он исправно служит мне». «Я не хочу видеть болотного», — повторил принц. «Я не хочу богатств. Я хочу к маме. Я хочу есть». Мальчик заплакал. Колдун вскочил на ноги. «Хочешь есть? Тогда давай ужинать. Мясо, наверное, уже сварилось. У меня еда настоящая, не то что у других кудесников из воздуха. Скатертью-самобранкой приготовлена». Колдун подошел к висевшему над очагом котлу, в котором варилось мясо. Он помешал варево, вытащил ковшом один из кусков мяса, попробовал и спросил принца: «Ты любишь мясо на косточке или мякоть?» «Я люблю котлетки». «Фи, какая ерунда!» Колдун положил мясо в миску и поставил перед принцем. «Ешь. Чтобы стать большим и сильным, все мальчики должны кушать мясо». Колдун быстро опустошил свою миску и повернулся к принцу. «А ты почему не кушаешь? Ешь, пока не остыло». Малыш отрицательно замотал головой и захныкал. «Я не хочу мяса, я хочу к маме. Мама давала мне вечером молока, кашки с черносливом и чего-нибудь вкусненького». «Вкусненького?» – удивленно протянул колдун. «Обед должен быть сытным и вкусным», – упрямо вставил свое слово принц. «Мама всегда подкладывала мне или сдобную булочку, или медовый пряник, или большую сладкую грушу». Колдун подумал, взял со стола кувшин и налил в кружку густой темно-красной жидкости. «Попей. Клюквенный кисель очень вкусный». Принц попробовал, скривился и стукнул кружкой об стол. «Какой кислый!» «Кислый», — гордо сказал колдун. «Всегда такой варю». Он хлебнул прямо из кувшина. «Ух, как освежает!» «Не хочу», — сказал принц. «Мясо не хочу, кисель не хочу. Проголодаешься — захочешь», — рассердился колдун. «Не хочешь есть? Тогда ложись спать. Твоя постель вон там, в углу, на лавке». Колдун щелкнул пальцем, и лучина погасла. В доме без окон воцарилась непроглядная тьма. Божья коровка принцессы проснулась от звука шагов, открыла глаза и не узнала дом колдуна. Еще вчера это был деревянный дом, больше похожий на крестьянский, а сейчас перед ее глазами были сказочные покои. Такого богатого убранства она еще никогда не видела. На стенах из розового мрамора были вырезаны силуэты диковинных птиц и зверей. Вдоль стен стояли большие вазы с живыми цветами. Пол был устлан коврами, а ее маленький брат лежал на кровати из чистого золота под балдахином из голубой парчи с переплетающимися золотыми и серебряными нитями. Рядом с кроватью стоял искусно сделанный хрустальный ларец. Принц тоже проснулся, увидел ларец и потянулся к нему. Крышка хрустального сундучка поднялась, и чудное сияние озарило комнату. Это сверкали жемчуга, драгоценные камни, золотые и серебряные украшения, наполнявшие ларец доверху.
Как завороженный смотрел на них маленький принц. Потом взял жемчужины, сверкающие камушки, и начал ими играть. Колдун, чьи шаги разбудили божью коровку, принцессу, стоял позади, у изголовья золотой кровати, и с довольным видом наблюдал за малышом. Но через несколько минут принцу наскучили холодные камушки. Он вспомнил, как весело играл со старшей сестренкой, вспомнил мать и отца и заплакал навзрыд. Подошел к нему колдун и погладил по голове. «Что случилось? Тебе не понравились мои сокровища?» «Я хочу домой, я хочу к маме», — сказал мальчик, рыдая все громче и громче. «Неужели у вас во дворце лучше, чем в этих сказочных покоях, которые я сотворил специально для тебя?» «Лучше», — воскликнул принц. «Отведи меня домой». Лицо колдуна помрачнело. «Успокойся, побудь пока у меня. Сейчас я улетаю на болото. Меня не будет весь день, так что будь в доме за хозяина. Захочешь, посмотри моих бабочек, а наскучит, выходи из дома. Весь остров в твоем распоряжении. Только к берегу не подходи, ступишь в воду, вмиг трясина засосет. Я буду далеко, помочь не смогу». Колдун замолчал и неожиданно положил в ладонь принца деревянную коробочку. «Вторую бабочку я вчера оставил живой. Если захочешь, выпусти ее на волю, пусть летает». Хозяин болот распахнул дверь, подпрыгнул и взлетел в небо черным вороном. Божья коровка подождала, пока колдун улетит подальше, и слетела вниз. Она ахнула и обрела свой прежний облик. Принц от неожиданности вскрикнул: «Сестрица, как ты сюда попала?» Принцесса, еле сдерживая слезы, обняла брата и крепко-крепко прижала к себе. «Я отведу тебя домой. Ах, мой миленький братик, как я тебя люблю. Нам надо торопиться. Мы должны перебраться через болото, прежде чем колдун вернется». Она взяла брату за руку, и они выскочили за дверь. Остров колдуна окружала стоячая вода, скрывавшая в своей глубине трясину. Принцесса посмотрела на восходящее солнце и стала вслух рассуждать. «Сюда я летела на заходящее солнце, значит, отсюда надо бежать на восход». Она вынула из кармана платья соломинку и бросила в воду. Соломинка превратилась в плавучий мостик. Принцесса подхватила брата на руки и побежала. Она почти добежала до соседнего островка, когда волна качнула мостик. Принцесса оглянулась, и ее сердце заледенело от страха. На нее смотрели выпученные рыбьи глаза, покрытая тиной и зелеными водорослями большая голова. «Слуга колдуна, болотный», — догадалась принцесса. Голова открыла рот, втянула воздух и издала страшный вопль. От этого вопля жизнь на болоте замерла, наступила тишина. Даже болотные мошки, вившиеся возле лица, и те куда-то попрятались. Болотный издал второй вопль, вытащил из воды руку, похожую на огромную клешню, и потянулся к мостику. Стоявшая неподвижно принцесса очнулась и помчалась к берегу. Она успела покинуть мостик, прежде чем клешня дотянулась до него. Дар лесной царевны превратился в руке болотного в соломинку. Он поднес ее к лицу, удивленно вытаращил рыбьи глаза и скомкал бросил в воду. Затем издал третий, самый громкий вопль, вызывая хозяина, и нырнул в болото. За островком, на который они перебрались по мостику, простиралось мелкое качковатое болото с редким кустарником. Принцесса запрыгала с кочки на кочку. Иногда она промахивалась, попадала ногой в болотную жижу, и тогда брызги грязи летели на нее. Вскоре весь подол ее белого платья стал грязно-коричневым, но она не обращала на это внимания. Принцесса думала только о том, как поскорее выбраться из этого проклятого болота. Она прижимала брата к себе, и он ручонками обнимал старшую сестру за шею. Принцесса торопилась, но не забывала оглядываться назад. Она не сомневалась, что колдун, как бы далеко не был, слышал вопли болотного и кинулся в погоню. Она не ошиблась. Вскоре принцесса заметила в небе черную точку, которая быстро увеличилась в размерах и превратилась в ворона. Принцесса вынула из кармана перо серой куропатки и подбросила вверх. Перо закружилось в воздухе, и тотчас с неба начал опускаться серый туман. Туман был такой густой, что принцесса едва могла различить кочки под ногами. Она достала светлячка и выпустила его на волю. Жучок зажег свой фонарик и полетел впереди, указывая путь беглецам. Принцесса очень устала и брела за ним, с трудом переставляя ноги. Ее размокшие туфли были полны воды и грязи. Руки, державшие брата,
затекли и онемели. Ей хотелось сесть на кочку и расплакаться, но она была старшей сестрой и потому, несмотря ни на что, упрямо шла вперед. Болото становилось все мельче, все чаще попадались островки сухой земли. Чувствовалось, что болотам скоро конец. Начал редеть туман. Вдруг справа раздались звучные шлепки, словно кто-то бил ладонями по воде. Она испуганно оглянулась. Справа по мелководью высоко поднимались длинные руки, плыл болотный. Собрав последние силы, принцесса, спотыкаясь, побежала вперед и вскоре почувствовала под ногами твердую землю. Лесная царевна, на помощь, не бойся, я рядом», — ответила ей царевна и вышла из-за деревьев. Только сейчас принцесса увидела, что стоит на берегу возле подступающего к болоту леса. Лесная царевна подняла руку и небрежно, как отгоняют назойливого комара, махнула ей в сторону болотного. «Пошла прочь, болотная коряга». В тот час неведомая сила выдернула слугу колдуна из болотного мелководья и отшвырнула от берега. Болотный закувыркался в воздухе неуклюже, бултыхнулся в воду и с головой ушел в трясину. Только волны кругами побежали по стоячей воде. Туман рассеялся, черный ворон увидел их и полетел к берегу. Принцесса, прижимая брата к себе, с надеждой посмотрела на лесную царевну. Такой сердитой она ее никогда не видела. Царевна стояла, сложив руки на груди, а в ее глазах пылал огонь. Вдруг две молнии сорвались с ее ресниц и ударили в крылья ворона. В воздух полетели черные перья. Ворон упал в болото возле берега и превратился в колдуна. Он выпрямился и поднял правую руку, готовясь всей мощью своей колдовской силы ударить по царевне. Лесная царевна тоже подняла руки. «Я на своей земле, на земле леса, и дети под моей защитой». Колдун посмотрел на принца, потом на принцессу, опустил руку, повернулся и пошел по болоту. Он шел, сгорбившись, не разбирая дороги, постарчески волоча ноги. Его словно подменили, он стал похож на древнего старца. Лесная царевна заметила эту перемену. «Я впервые вижу его таким». Долетался черным вороном над своими болотами. Всю жизнь жил один, ни с кем не дружил. Думал, что искусство колдовства и награбленные богатства заменят ему весь остальной мир. А теперь спохватился, решил поправить дело. Да не с того конца взялся. Дружить насильно никого не заставишь. Дружбу заслужить надо. Лесная царевна взяла детей за руки и углубилась в лес. «Поспешим. Ваша мать места себе не находит. Все глаза проплакала, не знает, где вы, что с вами случилось. А ваш отец второй день с коня не слезает, разыскивает вас в лесу». Царевна вывела их к лесной тропинке. «Дальше я с вами не пойду. Там за поворотом ваш отец. Бегите к нему». Принцесса и принц побежали по тропе и за поворотом увидели отца, ехавшего на коне в сопровождении двух конных воинов. «Папа!» – разом закричали дети. Король-отец обернулся, стремительно спрыгнул с коня и подхватил детей на руки. «Где вы были? Мама вся извелась. Вы хоть понимаете, как вы виноваты?» И, не дожидаясь ответа, скомандовал воин: «Скачите во дворец, сообщите, что дети нашлись». Он посадил детей на коня и вскочил в седло сам. «Ах, папа!» — сказала принцесса, — «я очень виновата. Ах, как я виновата! Но я становлюсь старше. Я буду умнее, я буду послушнее». Отец, не отвечая, тронул коня. «Папа», — вдруг спросила принцесса, глядя отцу в глаза, — «ты научишь меня ездить верхом на лошади?» Король-отец как-то странно моргнул. Пережитого у него сдавило горло, предательски заслезились глаза. «Ах, наверное, соринка в глаз попала», — подумала принцесса и переспросила: «Папа, ответь, научишь или нет?» «Научу», — хриплым голосом ответил отец и пришпорил коня. Конь вихрем помчался к дворцу. «Ах, как быстро!» — воскликнула принцесса. «Аж дух захватывает». «Как тебе?» Очень интересно. Очень интересно. Мне тоже очень понравилось. Я не могла оторваться от истории. Да? Ну что ж, до свидания, друзья. Читайте больше хороших книг. Пока. Пока.